Всем доброго времени суток. С вами канал Бонсай с начала 65. Алексей. Это мой склоненный ветром. А вообще веселый человечек меня называется. Вот такой вот. Кружка. Ты мне дочь дарил еще на день рождения. Веселый человечек. Папа это говорит тебе. Ну, вот видите, я туда посадил. Она много лет у меня была, потом я... У нее здесь лопнула кружечку, здесь то есть кружечка. И поэтому я решил с ней сделать горшок, чтобы не пропадал. Жалко. Окей, подарочек мой. И вот тут сейчас сидит Мирт. И это у него прическа будет. Я выращиваю. Сейчас я его подрезку тоже сделаю. Смотрите. Я в том году его погибал. Сейчас так раз. Ой-ой-ой. Сыпьтесь куда не надо. Так вот все это дело обчекаем. Верхний полос я вот также загинаю сюда же. И вверх, наверное, я все-таки вершину переведу, наверное, сейчас еще ниже. Вот эта ветка, она, откуда идет она, вот вообще неправильно идет. Ее отрежем. Так. Здесь все нормально. Здесь обрежем. Пусть растится. Здесь пока я ничего вырезать не буду, знаете, чтобы вот не баре там утолщалось хорошо. Потом это... О, это что, ветки какие-то здесь? Ну, пусть они растут. Да я втыкал, что ли? По-моему. Может, я потом так... Ну, в общем, ладно. Это я обрежу сейчас так. Раз. Вверх тоже идущие. Обрежем. Там он обрежем. Yes. Так. Дальше вот эту тоже вверх обрежем. Раз, два. Вот эту веточку. Вообще я хотел срезать ее. Но она дело в том, что тут толщает стволик мне. И я вот так, наверное, срежу сейчас. А нет, если так срежу, то она может засохнуть. Ну и что, в принципе. Так, вот, наверное, на эту веточку. Срежу вот так вот. Опа. Вот так лучше будет. Он как-то большой сильный. Так, а это что у меня здесь? Вот это вердогнулся тоже подрезать. А, я вот здесь хотел. Сильно высокий я не хочу. И поэтому вот видите ветка вот. Я сейчас на нее и так срежу. Хлоп. Видите, как это делается? Yes. Ой, что-то. Подрезал я зачем веточку-то. Эту и надо на нижнюю где-то. Так, врезать. И верхнюю тоже срезать. Так. Это тоже немножко врезать. О. Порыв ветра, вернее. Склоненный ветра. Да и это просто веселый человечек со своей прической. Вот и все. Даже никакого стиля тут и нет. Это не стиль никакой, а просто так. Из-за кружки я решил посадить и сделать как прическу. Вот так сюда пригинать. И очень прекрасно даже будет смотреться, да? Скажите. Человечек веселый с такой вот рожицей. Это я. И вот это. И это у меня будет. Ну, потом можно даже бы так кружиться чем-то пригнуть. Понимаете? Здесь надо еще немножко врезать. Ой, сейчас я дорежу, что это отвалится ветка. Придется ниже. Ладно. Ну, подсох, когда потом надо. Пойдет. Потом она здесь растет. Даже не замазан. Ну и как он? Мой человечек веселый. С прической. Панка. 70-х. Ладно, всем пока-пока. С вами был канал Бонсай с начала 65. Моя рука, как всегда, вам машет до свидания. С вами был Алексей из Сахалина. Любитель выращивания бонсай. Написание стихов. И пишу картины. Всем пока-пока. Улыбочку.